сука, ёбаный в рот, блядь. Ах ты, сволочь! О, бля. Так, я свидетель. Хорошая. Молодцы тебе, это. В пресс-службе Уральской таможни подчеркнули, что проверенные образцы взяты из партии оригинального напитка. Суррогатный американский алкоголь на территории региона не попадал уже 1,5 года, отмечает ведомство. По данным Центра исследований Федерального и региональных рынков алкоголя сейчас были... А я же груженый, я сейчас туда груженый еду, я обратно не гружености причем. Смотри, брать. А? Я пока еще не знаю, где-то в городе. Да, узнаю, наверное, да. Он поворачивал или что, куда он делся? Я же поворачивал. А, нет. Он тебя вроде не хотел пропускать. Да на, ебаный нахуй. Замдон ебучий, блядь. Так, у меня на глазах авария произошла, давай я перезвоню. Красить. Нет, чтобы сначала помыть справа, они сразу тут же краской сверху. Это вообще. Вот молодцы.
щука, тебя да? не задело. Фу, Вообще. слава богу, а. Показаться на глаза. Вы не скажете, который час? А? Что, фонарем? Тяжело в учебе, легко на работе. Тренируйся вон, на нем. Хорошо. Не жди меня, мама, хорошего. Обалдеть. Господи. Звони в скорую. Ты ж помнишь, что у меня одна работает, а вторая нет? Бля. Проезжай, а то взорвется сейчас. Просто выйди. Живой. Один. Спасибо, я думал, потому что я вправо взял его, пропустил. Ему обгонять даже не пришлось. Да. Так, запись. Ой-ой-ой. Я его не увидел, ёлки-палки. У нас двое. Твою мать, я просто Что не ты увидел. творишь? Ты, блядь, не видишь знаков? Я или тебя что? не увидел просто. Ну как это так?
Оставайся, блядь. Ну и чё? Ну куда он будет протискиваться? Там двор узкий, я не пролезу, там, у меня машина широкая. Может вас до дома еще проводить, но в своем уме. Аварийку включаете, ну как обычно. Надо людям сначала дать выйти. Вы меня запихиваете в двор, вы меня запихиваете в двор, который забит. У меня машина большая, широкая. Я понимаю, но я здесь живу и все как бы нормально. Ну а я здесь не живу, мне отсюда уехать надо. Я понимаю, но никогда не бывает такого, чтобы кто-то сдавал на проезжую часть. Всегда всех дает назад и пропускает. Да здрасте. Во-первых, надо прежде чем повернуть сюда, надо убедиться, что здесь дорога свободная. Ну я не вижу этой машины. А до нее? Ну до нее ничего и не видела. Вы подъехали тоже Ну, достаточно естественно, быстро. вы в упор заехали. Ну как, вы подъехали так же быстро, как и я заехала. Я не видела. Я же не невидимка, я же не из темноты Ну а я выскочил. как должна? Вот выехать на проезжую часть сюда? Ну здесь вам в бок фары светит, вы их не видите? Нет, я не видела вас. Ну а зачем вам вообще права, если дороги не видите? Ну вам трудно стать просто назад, я поверну налево, я не могу понять. Я тоже, я не хочу сдавать. Я не хочу на проезжую часть сдавать. Почему? Он, тем более, он там стоит, он вас прикрывает. Зачем вам действительно права, если вы боитесь так ездить? Он стоит, он вас там прикрывает. Там никто вас не заденет.